Клей для блоков уже запылился, а облицовка камина тем временем выросла еще на один ряд. Видно еврейское начало в моем белорусском туловище. Не хочет выбрасывать оставшийся после укладки плитки клей. Но твое время настало. Нарезаем и примеряем блоки, снимаем их и приступаем к укладке. Блок лег, но не без косяков. И клея осталось немного. Поступаем с ним следующим образом. Снизу и по бокам будут устанавливаться вент-решетки, а сверху, дабы отсечь горячий воздух, от воображаемого натяжного потолка установится силикат кальция или фольгированная вата. Подписывайтесь и наблюдайте.